я уже одновременно продолжала совершенствоваться и уже начинала преподавать. То есть мне важно было делать анализ, такой, чтобы я могла своим студентам максимально передать и рассказать, как лучше это сделать. Вот. И я предлагаю начать с такого коротенького знакомства, да, чтобы мы все немножечко ближе познакомились и вовлеклись. Кто вы буквально два предложения? Чем вы занимаетесь, для чего вам нужен английский язык и какой у вас сейчас на данный момент уровень? Хорошо, чтобы я максимально подстроилась к вашим потребностям. Все с меня? Готова! Готова, конечно. Я на самом деле, Анечка, твоя коллега. Меня зовут Наталья Ляшко. Я тоже учитель английского языка. У меня более 12 лет. Я автор книги для детей на английском языке и телепередач. Кстати, yeah. тоже, да. То мы готовим и учим английский одновременно. Ну, уровень английского языка у меня хороший. Но я никогда не перестаю учиться. Для меня все, что связано... С личностным ростом и изучением английского языка для меня я каждый раз для себя открываю что-то новое, поэтому сегодня, опять же, хочу подчеркнуть что-то от тебя и очень надеюсь, что будет много конструктива и много интересного. очень классно, интересно. да, да, вы продолжите. Дети-переводчики. Дети -переводчики, да. Вот. Но вот действительно, вот сейчас в какой-то момент, на самом деле, я на э, одном из э, ланчей вдохновилась. Ну как, не то, что вдохновилась, это меня вот дернула э, одна вот история девушки, которая переехала жить в другую страну. Вот. Я как-то так почему-то вот окунулась в это и подумала, то есть у меня были мысли, что вот можно приехать в любую страну, найти языковую среду, ну как ну вот реально как -то в том же Нью-Йорке, спокойно даже не заморачиваться английским языком. Но ну, вот, вот как-то вот одно, второе, вот это все накладывалось, я поняла, что все равно э, вот ощущение себя, первый раз у меня пришло какое-то, ну не то, что неполноценность, а вот как бы чего-то не хватает для полноты. И вот, вот эти вот вещи, да, ну там можно выжить в любой ситуации, там чего-то, не знаю, но если ты знаешь, ты у тебя больше возможностей, да. Вот это вот как-то первый раз меня вот Понравился эпиграф нашей встречи, да, вот, э, то есть зона комфорта, mm -hmm. да. Наверное, моя зона комфорта начинает уже немножко шататься. Да, uh интересно. -huh. Вот, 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 скорее всего, где-то. Хорошо, спасибо, большое. Ну. Да. Меня зовут Наня. Uh -huh. Тима очень интересная. Пришла по нескольким причинам. Одна из которых хочу построить на таких же людей, наверное, как и я, которые, айда, с что Вот, и почеркнуть для тебя что-то новое что-то где-то вот отложить в памяти, потому что, возможно, я найду какие-то какое-то решение, как лечить это сделать для себя. Потому что муж у меня свободно разговаривает, это у него рабочий язык. Ребенок у меня ей это нравится, она смотрит мультики на этом языке. У меня по квартире очень много стикеров, и с меня подружки смеются, которые под надписи там как будет земная щелка, там вот эти все моменты. А если я не знаю, она будет, мама, а как там лебедь? Я мужу в соседней комнате вайпер пишу, как будет. Потому что перед ребенком в каком-то плане мне немножко судновато, потому что я вообще ничего не знаю, хотя у меня есть возможность как бы там и практиковать, и есть вот действительно с носителями общаться. То есть как бы, ну я, есть какой-то языковой барьер, и я считаю, что зачем, если у меня есть муж, который сюда переведет, который все подскажет и так далее. Поэтому я надеюсь за себя что-то подчеркну что-то для меня продуктивное, конструктивное. Да, меня зовут Вика, я на... здесь первый раз. мне интересно. Собиралась, как-то не случалось, вот решила, же, опять же вытянуть зоны <laughs> комфорта, сказала, нет, пора. Тема интересует, поскольку каждый раз попадая за рубеж, я чувствую себя скажем так, рядом с мужем хорошо. Да. Вот, он у меня э, знает очень много языков, кроме английского, арабский, там, турецкий и все остальное. И он, у него нету этого комплекса. И я ему, зная слова, я ему говорю, и он общается. Я как бы что-то знаю, я общаться не могу. Барьером не будет, у меня У а? него нету языкового барьера. Вот. И я на него смотрю, и и мне, ну, думаю, ё ну что ж такое, ну как бы... У меня есть языковой барьер, есть какие-то базовые знания, может быть, даже уже и не базовые, там, чуть побольше, но их реализовать мне не получается. У меня есть очень большой этот вот стопор. Ну, я не знаю, как психологически это, это психологическое, это боюсь и все. И потом, когда мне что-то спрашивают, меня как стопорит, ну, вот. И, а потом, когда человек входит, я думаю, блин, так можно же было так ответить. В общем, мне это ужасно. Не нравится, не знаю, как с этим бороться. Ну, вот как-то надо что-то делать, вот. И, ну, мне это очень интересно, и я хочу себя чувствовать адекватно, то есть, потому что ну, все говорят, угу. а ты приезжаешь и вроде знаешь, а говорить не можешь. Чувствуешься очень плохо. Отлично. я хочу чувствовать себя хорошо. Я не одна. Да -а -а. Уже легче. Сейчас я Ну, то есть, мне вот это вот... Очень не нравится. Наталя звати, я тут другий раз, але мені все дуже подобається. Стосовно мови, ну, я десь ну, от не можу. Хоча я аналізую себе, да, я, напевно, мені треба індивідуальне заняття, мені треба, напевно, від, взяти відповідальність за вивчення мови. тобто, ну, Мені ніколи для роботи не потрібно було мову. Якби я дуже така ціліустрімлена, якби мені потрібно було для роботи, я б висіла сіла і вивчила. І вивчила досить важкі да. терміни. Ага. Але оскільки о той, той і мови. Я півроку прожила в Данії, тому мені якби хватило мови для спілкування розмовної, розмовної, не граматичною, але для розуміння їх хватає. Хотілося б ну, хоча б процентів на 50% знати правильну мову, щоб добитися мову. Правильну, мову, правильну мову, правильна вимова. Не люблю дуже служити, страшенно не люблю, тому е чоловік мене теж говорить на шістьох мовах, ну Тобто якийсь знає знаю краще, якийсь менше. Манікуру, так. Да, е при том и всем, что там есть и арабский, там есть и турецкий, и там есть и щитайский. То есть за 9 месяцев э, ну, в Таиланде вы в щитайском языке. Там еще такая мова, 4 продыхания. И я вот, и он молодший от меня, он человек молодший на 5 лет от меня. И я вот себе думаю, я не поняла, я же в школе такая отличница, золотая медаль, все. А он какой-то на віддальку не дотягнул і, блін, ну де? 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 Де справедливість? Так, і, ну, вот дуже хотілося, по-да, дуже хотілося пізнати, знову ж таки, я ходила в школу Спікап і, ну, я їх заморозила по згідно за екзистенним моїм цитатом 11 лютого виповнюється рік, і я розумію, що мені розморозить той у рік пройшов, і я е, ну, в спікапі я була на п'ятому рівні, ну, початковий п'ятий рівень, і це був е, Ну, Я розуміла, вже навіть тоді я розуміла, що я десь на ньому не дотягую, і дуже важко був. І а зараз я розумію, що ви треба виходити. Ну щось треба робити з крім англійським. Там ще є три рівня оплачених і все. І є час. Треба щось, щось робити вийде, да? або віддавати їх чоловікові. <гналі> нехай він там довчає їх до мастера, або ну, віддавати зараз, або дарувати, або самі. <гналіст> Але я розумію, що самі вже напевно треба вертатися на рівень третій. Ну тобто як то якось як якось ота. Дякую. Я, я Аліна, так, так да, мене звати Аліна. Англійська мова. Часто мені давалося дуже легко, але так як у мене дуже часто щось відволікає, так хожу на курси, потім там, наприклад, травневі свята, ага. курси на місяць заморозилися, через місяць якийсь е е е е новий проєкт мене вже часу не вистачає, або ще щось. Це в мене так завжди. А, останній мій похід на курс англійського це було до народження дитини, до вагітності. Я завагітняла в мене почався так, курси, на цьому. Ну, Я бажаю відновити свої навчання, я не знаю, може через рік. А який рівень у вас був? Не скажу, бо я кожен раз іду на початкове, щоб все заново Так, Я кожен раз повертаюся, не Спасибо, а -а -а -а. А -а -а. Смотрите, что мы сегодня будем с вами делать. А -а -а -а. Действительно, да. ну, очень много да. то, что я вас услышала, -а -а. да, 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 вот да, есть такое понятие да, в коучинге, да, да, есть мотивация от, и есть мотивация к. И то, что вот тоже у нас такое с вами предисловие, да, получилось. Если вот мы только постоянно думаем от, а не думаем к чему вот тут все время находиться причины, по которым мы будем это дело бросать. Вот. Поэтому первое, что мы делаем, и то вот, что мне действительно понравилось в коучинге, вообще могу в двух словах рассказать, как я пришла к коучингу. Я изначально преподавала английский, как я уже говорила, я понимала, что это мое призвание, действительно дело моей души. Вот. И в процессе изучала разные методики, разные подходы, но все время вот наталкивалась, что у части людей вот, ну, какие-то блоки возникают, какие-то страхи, какие-то еще моменты, вот, которые не позволяют добиться максимального успеха. Вот, поэтому я начала искать, что еще можно сделать так, чтобы максимально помочь людям. В методиках я не нашла, изучила вообще все, что, наверное, в мире существует, закончила все возможные курсы, Кембридж, все, но вот что-то не работает, какого-то пазлика не хватало. Вот. И первый раз я вообще правда, от Латанского услышала о коучинге. Он такой, конечно, у него метод на коучинге, очень такое далекое представление. Но все равно вот что-то мне щелкнуло, то есть какое-то слово я услышала, и мне стало интересно, то есть я начала изучать. И когда я действительно пошла в коучинг, вот в понимание, да, психологии людей, в понимание мотивации, в понимание истинности цели, тут я поняла, чему вот, собственно говоря, не хватает и почему люди действительно на каких-то определенных этапах бросали это обучение. Вот, поэтому первое, что я предлагаю сейчас сделать, это мы с вами проверим, насколько ваша цель на самом деле истинна. Вот, у вас есть листики бумаги. Напишите, пожалуйста, разделите на две части и напишите, что будет, если вы выучите английский язык и какими вы будете. То есть каким я буду, если я выучу английский язык.